братик, как много в мире птиц. Думал, вычислил их всех, вот приколись. Один мой друг не отличает птиц от крылатых крыс. За это одинокий голубь ёбнет ему на карниз. Я как-то расставил по дереву тасы прямо с красных страниц. Они уделали его за час. Помню, малой, я ждал школьный автобус, но кто-то бросил семки на дорогу, птицы лопались. Тогда я понял, этот мир устроен очень просто. Прощелкал клювом, попал под колеса. Самый жирный голубь продолжал есть, как бы не замечая смерть братьев птиц и пиздец. Заплыл в карьере далеко от берега раз. Чайки прилетели и пробили надувной матрас. Но я не стал делать зло, мстить, рушить гнездо. Приползла змея и спиздила у них яйцо. Один воробей умнее трех голубей. Но это пофиг, ведь голубь крупней. Вообще природа создала много птиц. Одни попали в сказки, а другие в рис. Птица лежит в кустах, дымится. Выстрел разорвал ей поясницу. Не может двигаться птица, боится. Бежит собака, в горло клыками вонзится. Отказали мышцы у птицы. Небо над головой, в котором могла бы кружиться. Лица других птиц, как вереница. Сейчас бы под конец из ручейка напиться. Холодный лес, полон грибов и земляники. Муравьи строят дворец для муравьихи. Так близко птица не видела их дом. Ну а сегодня прям в него сверху ударил лбом. Вот борзая все ближе и ближе бежит через кусты. Слышу, как она дышит, шавка. Хапнет меня за шапку. А я и так уже изрядно ушатан, ребятки. Темный мешок, багажник, у вас патриота. Дорога по болоту трясет, брякает водка. И вот свинцом наполнен живот. Едем кушать меня в дом, где охотник живет. Сгорая, снова возрождаясь, словно птица феникс. Очень словно камень оникс, проводник индеец. Кладет в мешочек палу санту, сверху сыпет перец. Советчики из двух миров играют в теннис. Первым в этом трипе меня встретил мудрый филин. Он оказался массажистом мозговых извилин. И все то, что он мне сказал, я просто с миром принял. Там, где пространство с временем слилось, начался триллер. Дремучий лес открыл врата, меня вела тропа. Продолжаю этот путь, сидя на спине кота. Красота, соколиная гора, высота. Черный ворон приземлился в место, где нора крота. Прыгнуть не составило труда. И словно в аквапарке по спирали хлынула вода. Я по пути смотрел, как в жадности тонули города. Как променяли русский рай на забугорные порода. Тут Вавилон закутал мысли моих братьев провода. И то, что нам дается Богом, умудряются продать. В том месте, где совсем недавно полотном росла трава. Теперь безжалостно под корень косит некий темный князь. Вспышка света родила огонь под темно-синим небом. Я представил, что теперь орел и вылетел из самых недр. Мой проводник старик вложил в мешочек кедр, прошептав то, что на месте нужно развивать эгрегор. По клавиатуре застучали дятлы. Щеглы еще не подросли. У них там че? Челочки, виски, патлы. У нас Арнольд Сталлоне, Норрис Брюс Ли. А хули? Гули, гули, гули. Свистят пули, кишит улей улицы. В небе птицы рисуют каракули. У нас с парнями футбола был бутсы. У кого-то улетели гуси на тусе. Не замечаю куриц, подмигну на тусе. Знаешь, мы с ней как неразлучники. Между нами невидимые наручники. Братва, кто-то жаворонок, я сова. Был в Орле, но крылья мне дала Москва. В моих руках журавль, вся его семья. И к их превеликому сожалению, их не отпущу я. Один тугодум задумался и все въебал. Этот индюк сел не на тот сук. Думал, в сказку попал, но попал в суп. Потому что был глуп, теперь труп. Был еще один, разноцветный, как павлин. Этот дрозд, где попало, распушал свой хвост. Своим длинным клювом хуйню чирикать любил.